Scatman's World. И снова здрасте, вы снова на канале Колян 33. Всех приветствую, всем передаю привет, кто смотрит, всем подписчикам, всех, кто ставит так, и всем остальным. Сегодня на нашем обзоре такой станочек, про который я не раз уже вам говорил. Делаем сегодня втулочку. Хотелось бы опять вернуться к моему новому, вернее, не к моему старому приспособлению для токарного станка ТВ4. То есть этот универсальный это приспособление для всех видов прицепов, любой державкой. Какая есть для токарных станков державка под держатели, все сюда идет. Любой резец. Вот. Хоть от ежа, хоть от 1В62Г. Кстати, эта втулочка для вот этого агрегатика делается. Вот. По нему как-то я делал тут красненький обзорчик, короче, я к нему сегодня не буду. Сейчас я делаю запчасть для него. Мне надо проточить внутренний диаметр, я уже выставился. Сейчас запущу станок. Запускается, как все знают, он у меня от одного прикосновения. И также можно его остановить. Видите, как быстро останавливается? Это за счет сопротивления, тормозного сопротивления, встроенного в данный частотный преобразователь. Так, левая, правая. Ну что, поехали. Сейчас прибавим оборотики у меня. Всю я ее протачивать не буду, мне надо вот буквально 1,5 сантиметра. Сейчас еще 60. Пойдем пока мы за измерительным инструментом, который я никак не могу найти. Вот нашел. Сейчас мы как раз померим. И для более чистого прохода переключаю. Можно переключать прямо на скорости, ничего страшного тут не будет. Добавляю оборотов. Так, сейчас мы включим. Сейчас мы его включим. Не хочет даже разгоняться. Нормально. Так. Снимаю одной рукой меряю. Ну что делать? Что не поделать?
Блин, надо проводить. Не вижу. Конечно, это не взрослый станок, но все же свою функцию по ремонту самих тех же станков он выполняет. Так, надо еще чуть-чуть. Сейчас маленько еще прибавлю. Ага. Сразу переключу. Ага. Добавляем. Ох ты, блин. Тара-тара-тара. Нормально, как раз, наверное. Да? Надо мне добиться. Ну, так, да, где-то 28. 28. Ну да, где-то 28. Но мне не до микрометра. Она чуть-чуть все равно свободна. Так, надо 20 с половиной. Вот так. Вот так вот обрабатывать. Не знаю, видно вам, не видно. На солнце сейчас клевать. Там, ну, нормально. Нормально. Обрежу вот. Ну, обрезать все равно я буду вот на этом знаке. То есть, как бы это. Ну, вот у меня уже заряженный, про который я уже рассказывал и снимал видеобложек по отрезному резцу. Вот, как бы все нормально. Вот. Надо мне там завтулить одну. Да, там на винте кое-что доделать. Ну, сниму как-то обзорчик там, потому что винт немного уже подизносился, колечко мне надо туда вставить. Отрежу, ставлю кольцо. Ну, небольшое колечко. Я померю, я уж не помню, сколько там. Ну, где-то, наверное, миллиметра 3 там, по-моему. Я не помню, короче, что там. Надо просто это. Сейчас просто так спонтанно, не погода тут у нас. Все, конечно, зеленеет, но холодно. Вот, и надо доделать. Ну, то есть я хотел вам продемонстрировать, как он всеми резцами, то есть всевозможными резцами может точить. То есть у меня, ну, как многие знают, многие видели, многие знают, многие, то есть у меня вот есть целые наборы резцов всяких. Вот, и 20, и 25, и вот этот 20, и резьбо-нарезные, вон целая пачка лежит. То есть вот резьбо-нарезной, вот резьбо-нарезной. Это все новые резцы, они даже не ходили, не затачивались. Вот такие у меня есть резцы. То есть они из державки, по-моему, я брать не буду, наверное, 16. Да, они, по-моему, на 16. То есть такие есть резцы, вот такие. Ну, что рассказывать, пусть порожней гонять. Вот тут я на этой с помощью данного приспособления, то есть с подкладочкой, вот подложил под него державку старенькую, еще подкладочку взял, подложил, вот, выставляюсь я с помощью вот, ну, по центрам, вот с помощью иглы от дизельной форсунки, иголка дизельной форсунки. Вставляю, подвожу, ставлю по центрам и поехали. То есть для меня как бы это не затруднительно, ну, выставить. Нет, как-то вообще об этом не парить. Многие там делают сюда сменные содержатели, кассеты, еще что-то, кассеты, всякое говно, блядь. Больше никак я не назову. Ну да, может быть удобно при серийном каком-то работе. Я к нему подхожу раз в 5 лет.
Распределить к нему подойду, и то по мере необходимости, а больше к нему не подхожу. Как-то так. Что-то делать на нем серийно я не вижу смысла. Как бы станок не предназначен для этого. То есть для домашних целей. И вот я вот просто я опять повторяюсь, рассуждаю. То есть для домашних целей, для своих целей, для своих потребностей лучшего станка я вот, вам не посоветую. То есть что-то по мелочи. Если у вас нету тяжелой техники, там типа мотоблок, еще что-то, его за глаза хватит, за глаза, любая запчасть влезет. Вот. И тем более, если поставите такой патрон, как у меня, вообще горе знать не будете, и с обратными кулаками, и вам на всю его жизнь еще дети будут вас вспоминать. Вот. Так что, все зависит, конечно, опять же, базара нету, какой будет уход за ним. Вот, я вот его, видите, как я его любя. Тряпочкой все протираю. Вот, каждый раз его. Я вот так отношусь. Без всяких предвзятостей. Вот он у меня даже пыльный весь, вот пыль. Вот, я долго к нему не подходил. Здесь в пыли всю зиму стоял, я его даже не заводил. Сейчас мы возьмем кисточку, у меня кисточка есть. Вот, я обычно, опять же, кто как. Я после работы, потому что у нас здесь влажность, такая разная. Вот, я беру вот так вот чисто просто солярочкой его. Просто, чтобы ржавчина к нему, чтобы он все время оставался всегда блестящий. Вот, как бы это. Жировую смазку наношу легкую. Вот так я его прошелся, все направляющие, все вот так вот все прошелся. Здесь тоже так подчеканил, здесь тоже потер. Вот все эти хромированные детальки, опять солярочку. Чик-чик-чик, и все лишнее, оно само стечет, а что требуемо останется. И все. Опять вот он мне нужен был вот на какой-то вот момент. Вот. Я теперь беру. Вот так вот его. И тряпочкой вот так вот. И тряпочкой вот так вот укрываю. То есть она тоже пропитана дизельным топливом. Когда-то была дизельным топливом пропитана. И я не парюсь о ржавчине. Потому что все-таки влажность, если есть, то, конечно, надо заворачивать. Вот. Зимой я мало, конечно, работаю. Я все детали, вот, допустим, эти. У меня специальные чехлы. Я их промачиваю в солярке, смазываю все, закрываю. Пиноль задней бабки тоже смазываю, ее затягиваю и уже как бы не трогаю. Станины тоже все смазываю и как бы консервирую. Вот. Сейчас сезон начался, и как бы и расконсервировать их недолго. Все быстренько тряпочкой, веточкой протер и забыл. Да, по данному частотнику, конечно, я вот, ребята, не рекомендую, как вам сказать, моя, конечно, глупость была. Помещение здесь не отапливаемо, и вот за счет этих вот циклических температур, разных температур, быстро, то есть и из-за того, что он еще тоже это включил, отключил, он должен постоянно быть включенным, то есть все время под напряжением сети. Для чего? Даже в егошнем паспорте написано, что
он должен находиться там при такой-то влажности, при такой температуре и постоянно быть в режиме ожидания. Ну, то есть вот как телевизор с пульта мы выключаем, а он в режиме ожидания. Так и он. Для чего садятся у него емкостные конденсаторы? Вот. И там они инверторные, я не помню, сколько они там микрофарад, я его вскрывал, смотрел, я не помню, поскольку они микрофарад. Вот, бочонки. Они теряют свою емкость, за счет чего теряется и номинальные егошние киловатты. То есть вот уходит в защиту. Вот. Как бы по настройкам, то есть там кто-то может там на настройки надо туда-сюда, я все пробовал. Вот, то есть это он у меня уже вот года 2, наверное, 3. Вот, я все пробовал по всем настройкам. То есть все было от и до, и вот как-то вот, наверное, с того года, с конца того года он начал вот частенько выходить, ну, в защиту. Все проверил, моторы проверил, все нормально. Вот с тем мотором, на который на ВФГ фрезерного станка, то есть тот вот как-то без проблем он и, как вам сказать, в защиту не уходит этот, хотя они одинаковые, что здесь 2,2 киловатта, что здесь 2,2 киловатта, то есть суммарное это, ну, их напряжение, потребление, они идентичны моторы. То есть вот 2,2 киловатта, там что-то 280, что он тут, блин, 1420, у того тоже так же 1420, косинус сдвига 0,85, КПД 80, то есть все идентично, но почему-то тот уходит в защиту, а этот вот не уходит в защиту. Ну, я не знаю, короче, там разберусь потом. Но он тоже не всегда уходит в защиту. Ну, вот именно вот когда вот первые эти вот пусковые, вот он сейчас сутки постоит включенным, вот, он как бы все прям вообще без проблем. То есть будет работать как будет. Ну, я, так как я постоянно сейчас, ну, не в отпуске, работаю, я не могу его, ну, держать включенным. Как бы я все-таки ухожу, меры предосторожности я обесточиваю данное помещение, то есть гараж. Как-то вот так вот. Такой вот сегодня бложечек у меня получился, такой растянутый. Хотела бы одно, а сошелся совсем на другое. Он такой у меня наждачок обмивочный. Советский. Ну, это я эти резцы облизываю. Вот так облизываются резцы, то есть правится так это. А уже правлю я на алмаз. Да, ночь. Вот это вот. Это расточная головка для фрезерного станка. А там еще у меня есть одна, только она другой формы, квадратная, такая прямоугольная. Это вот под нее резцы были куплены с Алиэкспресса. Ну, в принципе, я вам скажу, эти такие напайчики тоже жирные. Да, все-таки они за эти деньги хорошие делают вещи. Ну, за деньги все делают вещи. Вот. Как вот говорят, китайское сверло. Ну, вот совдеповское. Там китайское сверло, оно разворачивается в обратную сторону. Кстати, у меня такое где-то было. Где-то было у меня это сверло, купленное недавно из Китая, не помню, куда я его сунул. Ну ладно, может как-нибудь попадет, я вам покажу развернутое в обратную сторону. Не, ну Китаю рознь. Если вы, конечно, купили там за 200 рублей комплект сверл, понятно, что это не сверло. А если вы купили за 2500 или там за 4000 комплект, там это набор этих сверл, то они вам и будут работать. А если они вообще могут вам победитовые сверл, те вообще будут грызть хоть что, хоть эту нержавейку, хоть что хотите. Вот. Ну ладно, на этом я заканчиваю. Всем до новых моих видео,
можно сказать, до встречи. Подписывайтесь на канал. С вами был Колян 33 Рус. Всем удачи, всем пока.